Всем привет! Хотел бы сегодня показать вам, как очистить чайник от накипи. Эту накипь собирала 2 дня специально для вас, чтобы показать. Наливаем воду в чайник до полной крышки. После этого наливаем уксус 25% или 9%. В моем случае это 25% уксус. После этого добавляем в чайник соль, воду и оставляем кипятиться. После кипения чайник выглядит вот так вот. Выливаем воду кипяченую и видим результат. Чайник без никакой накипи, естественно, от воды развода остается, но факт остается фактом. Чайник, он у нас идеально чистый, никакой накипи. Пользуйтесь, пока!